Так, итак, приветствую подписчики, зрители. В общем, все-таки решил я показать уже готовое изделие. Отливку сделали. Вот она у нас, это каминная полка или часть портала. Не знаю, как правильно ее назвать. Вот у нас сама силиконовая форма. Она вот такая вот. И здесь уже одна часть кожуха. Долго здесь, в принципе, говорить не о чем. Просто покажу. Вот можно посмотреть. Вот задняя стенка это. Вернее, это верхняя полка. То есть вы видите, она без всяких изъянов. Пока, по крайней мере. Не знаю, со временем будут какие-нибудь изъяны, не будут, но не должно быть. Как по идее, силикон у нас на платиновой основе, то есть безусадочный. Естественно, никуда он не должен сдвинуться, и вот эти неровности не должны появиться. Это так для тех, кто в теме, а кто, в принципе, не понимает, о чем я, это не так важно. В общем, вот такая вот деталь. Есть там несколько пузыриков, а так в целом получилось отлично, я считаю. Эти несколько пузырей, это все зашпаклюется, то есть воздух остался при отливке. Так, сейчас с высоты я покажу. Вот так вот она выглядит, наша эта каминная полка. Так, ну все, завершу. Кому интересно вот такой вот каминный портал, кстати, у него есть еще ножки, имейте в виду, можете перейти по ссылке, там у нас есть есть цена, размеры и так далее. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, до скорых встреч.